я вам даю кошелек, у меня такой кошелек есть. Мы можем обмениваться деньгами, валютами, тут все, что у тебя есть. Вот, если ты обмениваешься в этой системе, комиссия, на секундочку, комиссия для другого пользователя составляет из 100 евро берется только 50 центов. Из 1000 евро берется 5 евро комиссия. Это на другого пользователя внутри сети. Если на внешние реквизиты, здесь получается на 1000 евро 15 евро комиссия. Все равно. Отправьте друг другу из-за границы на заграницу 1000 евро через Western Union. У меня вопрос, сколько с вас возьмут процентов? Они же берут проценты, они же не берут фиксированную сумму. Насколько я знаю, это начинается от 10% суммы. Или фиксированное от каких-то маленьких, там, средних 300-500. И пошло-поехало. Здесь же, в этом децентрализованном кошельке комиссия составляет на 100 евро отправки 50 центов комиссия. На секундочку, задумайтесь. А ведь если люди общаются в этом мире и отправляют все время деньги зад-вперед, комиссия прилично съедает. Мы просто не обращаем внимания, да, заходим в банк, вот парадокс, да, по банкам. Заходишь в банк отправить 20 гривен, у тебя берут 15 гривен комиссия. Офигеть! Ну, а здесь же, вот, смотрите, пользуйтесь. В закрепленных видео много чего интересного.